Извини, я только на секунду. Да, на секунду. Может, ты поднимешься наверх секунд через 10? Доброе утро. Привет, Дэвид. Ты сэр. Черт, не верится, что я так сказала. Спасибо. О, боже, это же половина книги. Они этого не стоят. Кому здесь заплатить, чтобы получить чашку чая и шоколадное печенье? Отлично. Может, ты перекантуешься у нас? Но да. Есть одна проблема. Какая? Мы будем голыми. Хвала Господу. Нет, нет, не занята. Это твоя лучшая подружка? Бритни Спирс. Нет, это шутка. Меня мутит от нее. Здесь живет Натали. Привет. Реальная любовь. А вы поете рождественский песен? Ну, наверное, я смогу. Пожалуйста, сэр, пожалуйста. Good King Wenceslas looked out on the feast of Stephen when the snow lay round about deep and crisp and even. Зачастую любовь не очень заметна и торжественна, но она повсюду. Отцы и сыновья, матери и дочери, мужья и жены, любовники, любовницы, закадычные друзья. Если присмотреться, возникнет подозрение, что любовь реально повсюду.